<реш> Насправді то. От, ну і е, в 2003-му британець Ранульф Файнс про, пробіг сім марафонів за сім днів. Ну, але зараз, друзі, давайте не про, не про марафони, про дистанцію 800 метрів. Ти бачиш, що щойно ви на своїх екранах бачили нашу Наталію Лук. Ну і Теді Тамго. Ой, -ой, -ой які скороба прыжки. буде за Рахора, так. Теді тамго показують прекрасну готовність. Чина дисципліна, срібна призерка. Наша Наталія чемпіонату світу в приміщенні у Стамбулі 2012 року. І перемогла б вона цього року на, на чемпіонаті Європи в Гетеборзі. Що можна сказати про перспективи на, на Наталії? Я думаю, що можемо розраховувати на медалі. і віритися. З учетом готовності і показних результатів Наташі, я думаю, що шансы, безусловно, есть. Но справедливости ради скажу, что в этом году на чемпионате Европы спортсменки, конечно, готовились больше к чемпионату мира проходящий. Слышал мнение многих прыгунов в секторе о том, что соревнования по прыжкам в длину и тройным это скорее соревнования на попадание на планку и прыжкам в длину и, и тройным, потому что если бы дали место отталкивания, скажем, какой-то метр, и спортсмены отталкивались в диапазоне этого метра там, где им удобно, вот тогда это было бы действительно прыжок в длину. Но соревнования проходят по определенным правилам. Пока правила таковы, что нужно толкнуться. До определенної отметки, Ну и именно в таком случае определяются Ну а зараз, друзі, 800 метрів. Э, забіг за українки Наталі Лупу. Э, цей чемпіонат без кастер э, Семені э, від, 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 відбувається, і без лідеру світового сезону э, представниці Бурундії, Франціни Ньонсамба. Ну, але все одно склад дуже-дуже серйозний. Масна, Сум. С Кармен Алисия Монтано, Сполучене Штаты Америки. Будет выполнять танго на 800-метровой дистанции. Посмотрим, как у нее получится ä, победить. Екатерина Поистогова. Россиянка. Вы знаете, даже в отсутствии. Тех лидеров, о которых мы говорили. Состав участниц очень серьезный. Вы видите, представительницы Америки Бренда Мартинес. Так, так, так. С результатом этого сезона 1.5818. Он же является ее личным рекордом. Мария Савинова, которую, ну, вы знаете и без нас, наверное, самая титулованная из ныне бегущих участниц. Личный рекорд, ну, просто высочайший. Чемпионка света, ныне дивючая и олимпийская чемпионка Лондона. Что тут много сказать. И сейчас, увага, под и болевальников, встречаем Наталью Лопо. Еще раз напоминаю, сребная призерка чемпионата света в Примечне, в Стамбуле и чемпионка Европы этого года в Гетеборзі. Нам тоже есть чем Пишаться, похвалиться. Так. Да, и Наташа при удачном раскладе и ее хорошей готовности, о которой мы знаем, вполне может включиться в распределение медалей. Во всяком случае, мы будем э, болеть за нее. В теку сезону наикращий э, результат Натальи Лупу. Хвилина на 59 и 43 сотых. Ну и фактически на секунду она, э, Майна, кращий результат в карьере. На секунду кращий. на 58, 46. Многое будет зависеть, безусловно, от э, э, того, как пойдет тактический бег, как будет... Э, Выполнять э, бег по дистанции первых 400 метров спортсменки, как э, быстро начнут. Ну и, безусловно, насколько хорошо готовы, поскольку бежать на этих соревнованиях пришло, приходится не один раз. Тоже, увага. Старт! Перед, вперед, Перед, вперед, Наталья! Но ну, вы знаете, спортсменки бегут по своей дорожке первый вираж, первые 100 метров, после чего сходят на э, общую дорожку. Вы знаете, там стоят отметки, некоторые спортсменки в полу борьбы забывают, что не стоит сходить раньше этих отметок. И бывали случаи, когда спортсменок дисквалифицировали из-за этих небольших оплошностей. Ну, пока что в середине находится э, наша Наталья Лупа. Бренда Мартина с первых метров дистанции пошла вперед. но ну, але... что вистачить в неї сил для того, чтобы в таком темпе пробегать два кола? кажется, что она сейчас очень сильно рискует. Мне кажется, что это другая представительница Америки Алисия Джонсон Монтана. Так, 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 так. Это Монтана, а Бренда Мартинес там ä, порез находится с лупой. Ну вот, то все так, так и Монтана. Что думаешь? Ну, я думаю, что она знает о своей готовности и вместе с тренером решила именно так проводить бег. А вот для других участниц, мне кажется, несколько неожиданно такая ситуация. И э, непонятно, что с этим делать. Или пытаться держаться за лидерами, или же Отпустіть їх. до Монтано на Олімпіаді в Лондоні була лише п'ятою. Ну і от зараз, здається, хоче і робить ставку на цей чемпіонат світу. І здається, що здається, що відрив має дуже серйозний, Залишається 200 метрів. І от зараз починає починає відпрацьовувати е, Марія Савінова. Побачимо, чи вистачить сил для того, аби наздогнати все ж таки представницю. А, Сполучених Штатів. Ну, а що Ой, посадила. Наталья? Посадила американку. Мені здається, не останеться вона переможницею. Дай Бог, щоб осталось в трійці. Ну, а що стосовно росіянки, чи зможемо разбудуть другу поспіль золоту медаль чемпіонату світу? Ой -ой -ой. Ні. О, росіянки срібло. Монтаро там взагалі без сил здається, впала. Ну а чемпіонку світу ми маємо Бачите? нову. Таким, чи... Що може сказати? Мне кажется, что очень нетрадиционно произошел цей раунд и, в некотором случае, Судя по внешнему виду кенийской спортсменки, то есть впечатление, входит. что она, она могла бы еще столько же пробежать без проблем. Но это говорит еще раз о том, что э, в отличие от европейских спортсменок э, био, э, э, биологическое состояние организма у кенийцев другое. И она даже создается впечатление, что и не запыхалась. Абсолютно, Абсолютно це так. Ну і бачу, все ж таки Савінові не вдалося. На першу, що в найкра... нем в... не найкращій формі. Вона все ж таки зараз перебуває після тріумфу в Лондоні, та в Тегу. після тріумфу в Барселоні, в Стокгольме, вдосі. Цього разу лише срібло, лише як для неї. Но ну, американка, яка вела всю дистанцію на фініші із останніх сил, упала, но тим не менше, це не помогло їй. остаться на третьей позиции. Четвертое место. Это был риск, безусловно, но в данном случае попытка, но...